Деятельность Министерства по внешним связям, национальной политике, печати и информации в 2023 году была плодотворной. Руководитель ведомства Руслан Мизеев, выступая с докладом, отметил, что в течение года министерством проводилась работа по профилактике экстремизма и терроризма. В течение прошлого года проводились встречи с имамами населенных пунктов, религиозными деятелями, а также с членами примирительной комиссии при главе Республики Ингушетия, в ходе которых обсуждались вопросы совершенствования и выработки новых форм и методов профилактической работы среди верующих. На региональных каналах по данной тематике также выходят различные программы, в которых обсуждаются вопросы профилактики терроризма, пропаганды социально значимых ценностей и создания условий для мирных, межнациональных и межрелигиозных отношений. Предупреждение и пресечение преступлений, совершенных с применением огнестрельного оружия, несчастных случаев, а также недопущение его незаконного оборота является одним из приоритетных направлений подпрограммы «Профилактика правонарушений на территории региона», реализуемой Миннацем. Реализован комплекс мероприятий по стимулированию добровольной сдачи населением оружия, боеприпасов, взрывных веществ и взрывных устройств. Хочу сказать, что в прошлом году дано 57 единиц оружия и предметы вооружения на сумму 731 150 рублей. Ингушетия в 2023 году стала первым регионом в СКФО, который начал работу по выдаче сертификатов для переселенцев из Херсона и Херсонской области. В соответствии с постановлением правительства Республики Ингушетия об утверждении порядка и условий предоставления единовременной выплаты на обзаведение имуществом и социальной выплаты на приобретение жилого помещения, 21 семья получила жилье в виде и был выдан жилищный сертификат, 3 из которых остались здесь у нас в республике. Также Ингушетия встретила несколько групп беженцев из сектора Газа в 2023 году. Большинство из них – дети. Их разместили в гостиничном комплексе «Асса». Организован пункт временного размещения и питания. В прошлом году было принято 76 человек, в том числе 47 детей, взрослых 29. Дети все обустроены у нас в школах. Дети дошкольного возраста направлены в детские сады. С докладом о проделанной работе выступила и главный редактор газеты «Сердало». В издании в прошлом году произошли значительные изменения. Также плотно занялись вопросами, связанными с изучением родного языка и освоением всех богатств на основе современных цифровых технологий. Автором идеи цифровизации ингушского языка Ибрагим Курскиев в прошлом году стал лауреатом престижной всероссийской премии «Ключевое слово», представив в номинации «Лучший медийный проект» собственную разработку орфографический словарь ингушского языка для Microsoft Word в раскладке клавиатуры. Сохранение межнационального и межконфессионального мира – одна из главных задач министерства. Так, за 2023 год, по данным ведомства, на территории региона не зарегистрировано ни одного конфликта на религиозной и национальной почве. Хочу сказать, что по итогам коллегии та работа, которая министерством проводилась в прошлом году, была принята. Есть небольшие замечания, всегда есть к чему стремиться. Поэтому в текущем году стоят новые задачи, стоят новые вызовы, и наша задача их решать. Обсудили на коллегии задачи на 2024 год. Торжественной частью встречи стало награждение отличившихся работников министерства. Тамара Хашагульгова, Магомед Тарсигов, Магаз 24.